Всем привет! С вами Владимир. Сегодня речь пойдет о ежовике гребенчатом. Подписывайтесь, ведь это короткий ролик, и не все аспекты приема и нежелательных эффектов будут раскрыты. Кто-то вообще говорит, что это пустышка, но во времена хиппи его применяли вместе с другими веществами для расширения фантазии. Я могу сказать, ищите качественный гриб. 100 грамм надолго хватит. Дозировки зависят от индивидуальных аспектов психики и от стресса. Возможно, кому-то не подойдет. Ведь вы больше погружаетесь в себя и можете накрутить себе всякого. Вовне хорошо проявляет себя в формировании красивой речи. Неожиданный эффект. Вы избавитесь от храпа. Отмечено многими людьми. И храп не вернется на протяжении многих месяцев. Зависит от продолжительности приема. Дозировку нужно подбирать индивидуально, так как есть побочные эффекты. Один из них у вас будет работать мозг во сне. То есть вы будете спать, а в голове будут крутиться мысли. Мозг не отключается в режим сна. Можно сказать, некое состояние осознанного сновидения, без осознания того, что вы спите. А это главное в осознанном сне. Знать, что ты спишь и во сне. Будет мешать в жизни. Так у вас не будет в голове ощущения того, что вы спали. Для нервной системы это плохо. Также ежовик применяют вместе с янтарной кислотой, никотиновой кислотой, мухомором. Про мухомор я запишу отдельное видео, ведь он опаснее ежовика. Гриб ежовик подойдет многим, но нужно понимать ваши цели приема. Смотрите мой канал, и вы узнаете то, о чем молчат те, кто говорит, что это панацея от всего.